Британика о нас реальных событиях, все, что производится на реальных событиях. Ах, и почему такая суета? 2 часа ночи, божечки. На такой большой корабль. Девушка, потому что мы сейчас будем ехать по берегам Италии, и мы должны собрать 3000 человек, раненых по берегам. Понятно. Ну, не может такого быть, что на таком большом корабле не будет шпионов. Я с вами полностью согласен. Время уже 2 часа ночи, выплываем. Встретимся тогда завтра утром, майор. На половом мостике. Хорошо. Спокойной ночи. И вам того же. Наш корабль должен прибыть примерно по берегам Британии к часам, наверное, где-то 6 утра. Примерно. Мы должны забрать там 3 с чем-то тысяч человек. Да, это очень много. Но я думаю, мы сможем это сделать. Тем более, хоть мы и перевозим опасное оружие, но мы в то же время медицинский корабль. У нас целых 6 крестов вокруг корабля, окутанные со всех сторон. Я с тобой тоже согласен, друг мой. Как никогда Вторая мировая на кочану идет. Что, я думаю, этот корабль, надеюсь, он хотя бы проживет. Хотя бы нормально времени. С добрым утром, мисс. И вам здравствуйте. Я видел что-то еще ночью, когда была на борту. Один из работников перелезал через забор. Я подумал, что это какой-нибудь шпион, мисс. Хватит говорить ерунду разную. Не может быть никаких шпионов на нашем борту. Особенно на самом большом корабле мира. Я правду говорю. Ой, не выдумайте, пожалуйста, мисс. Да, я тоже видел перелезающего человека. Но мало ли бывает, люди все перелезают, если куда-то им надо. Окей, через сколько мы прибудем на берегах Италии? Я примерно где-то только через 2 дня. Окей, я пошла. До свидания, мисс. Второй день путь Британика. 1:00 ночи. Молодцы, подводная лодка. Мы сделали все правильно. Пип-пип-пип-пип-пип. Корабль скоро пойдет ко дну. Выпустите одну ракету. Мы точно потопим корабль. Пип-пип-пип-пип. Нам пришел приказ от командующей мисс выпускать одну ракету на Британик. Действие. Чик. Полетела. Так держать. Беги оттуда, беги! Сейчас срыванет! Саря, начать надо операцию. 3 взрыва, считай, почти подряд. Британия, я думаю, неизбежно затонет, потому что у нас есть всего 30 минут. Где были взрывы основаны? Британия не предназначен был для таких трещин. Что он затонет примерно где-то через 36 минут. Это очень плохо. Начать операцию. Шлюп
выпускать. И, сэр. Выпускайте, первые шлюпки готовы. Первая есть. Вперед, вперед. Молодцы. Выпускайте дальше шлюпки. Начайте еще с других сторон. Где-то тут же. Быстрее скидывайте шлюпки. Блин, уж корабль тонет. Надо найти создателя корабля. Он тут где-то должен был быть. Потому что он рассчитает четкое количество. О, вы. Леди, вы зачем сюда пошли? Корабль же тонет. Я не могу без вас. Чем вам помочь? Найди какой-нибудь там лом или палку. Поняла вас. Сейчас найду. Здесь тут. О, топор. Надо сейчас притащить. Притащил топор, что дальше делать? Потренируйте пока по какой-нибудь стенке. Топором. Окей. И тебе надо типа по ту же метку. Яй. Ладно, нормально, давай. В эту доску. Я. Ура. Теперь давай выбираться. Топор нам уже не нужен. Ты откуда пришла? Оттуда. Нам туда. Это последняя шлюпка выпускать. Да. Залезай. Я не могу без вас. Залезай, я сказал. Вот последняя шлюпка на этой палубе. Давай. Надо отцепиться. О, что? Винты нафиг. Не-не-не. Ну, или это моя уже участь. Нет, пожалуйста, не надо. Нам надо сплотиться. Плывите сюда. Ну тут. С нами скоро должен подплыть крейсер и забрать нас. Британик был затонут 21 ноября 1916 года в 8 утра в 12 минут. Наши исследователи могли сделать пару скринов настоящего Британика, как он выглядит именно сейчас, в 26 году.